Ші єдності, ми вже вкотре до доводимо, що Україна єдина країна, і у нас всі фанати, ну загалі просто українці, це звичайний єдиний народ. І сьогодні, до речі, ви побачите банер, де на якому буде кримство татарський герб і герб звичайно, України, тому що у нас одна єдина соборна Україна. і Це сьогоднішня головна мета. нашего марша. Ни для кого не секрет, что ни один человек из, из фанатского окружения ушел на в Восток воевать. И, ну, и мы стараемся двигаться в этом направлении. То есть там покупаем амбундирование, пытаемся там поставить на ноги уже раненых парней. Some В нашей э, стране присутствует ну, оккупант, то есть мы стараемся бороться против него. Поэтому сейчас э, есть такое перемирие между фанатов, мы стараемся его поддерживать. Когда Одесса начала дружить с Полтавой, я не знаю, я еще был, наверное, очень-очень сильно молод, но я как-никак сейчас 7 год в фанат, э, фанатском движении и стараюсь всячески поддерживать наших парней из Одессы, и они всячески поддерживают нас. Этот марш символизирует то, что наша молодежь, которая сегодня патриотична, показывает, что за два года в Одессе уровень патриотизма вырос. Наши вообще граждане Одессы должны быть благодарны и благодарны нашим футбольным фанатам, которые одни из первых стали на организованную защиту Украины от русского мира. Благодаря э, фанатам, которые поднялись по всей стране, вот в те самые трудные минуты это была глобальная поддержка всего гражданского общества. Поэтому э, мы выражаем им искреннюю признательность. И, может быть, кто-то не так любит футбол, но теперь все, все одесситы любят наших фанатов.